Сегодня у нас пришел вот такой вот экспонат. Это турбина Garrett с изменяемой геометрией, с электронным актуатором хелловским. Значит, данная турбина, я думаю, уже видите по коллектору, на чем она стоит. То есть у нас получается 1, 2, 3, 4, 5, 6 окошек. То есть это рядная шестерка. Рядная шестерка у нас стоит на, вот это именно, на Мерседесах Ешках 3.2, Эсках 220-х. То есть пришла турбина на диагностику. Что тут сразу по ней видно, что тут видно. Ну, по люфтам, если так можно судить, по люфтам с большего и нормально, люфтов там особо и нету в этой турбине. Но сейчас будем ставить на стенд. Клиент просил поставить на стенд и посмотреть по регулировке на стенде. Значит, здесь у нас тоже непонятно откуда там масло есть. Ну ладно, здесь вот тоже, если обратили внимание, масло есть. Что еще можно сказать по турбине? Так вот визуально. Значит, если так, здесь вот уже и песок, и масло. Или оно тут и было. В самом случае это нагнетательное. Почему тут масло и песок? Ну, лопасти турбины компрессора немного посечены. Визуально видно закругление. Ну да ладно, это будем ставить на стенд, будем проверять, что она выдает. А больше меня интересует вот этот коллектор. Вот я обратил внимание вот на эту вот плоскость. Вот на эту плоскость. И взял даже с собой вот такую вот линеечку. Вот если здесь линейку приложить, здесь у нас пускай получается вот так вот. То есть здесь вот все нормально лежит. Коллектор лежит. А здесь вот такой вот миллиметра 2. А вот здесь вот совсем. Начинаю уже, наверное, вот это вот окошко. Вот оно уже тут пошло. А тут совсем все печально. То есть коллектор у нас получился дугой. Отсюда и ответ, что почему здесь чернота, значит, соответственно, здесь сифонило. Этот коллектор придется шлифовать. А турбину этого Мерседеса 220-го, назовем его так, будем снимать вот эту вот приблуды все, вот, которые мне абсолютно не нужны. Буду ставить на стенд на Turboteknics и буду проверять, что она выдает по параметрам. Потому что есть у нас сомнения, насколько он уже внутри нету выработки. Ну, тут в актуатор еще никто не лазил. Тут еще все заводское. Я думаю, заводское, значит, уже какая-то выработка там есть. Ладно, будем заниматься.